называется Starline B9. Диалог. Она настолько простая, то, что справится с ней даже ребенок. Давайте не будем томить. Первая функция — постановка на экранах. Вторая функция — открыть автомобиль. Открыть багажник нам нужно нажать чек-прок до звука и нажать кнопочку «Закрыть». Багажник видно открыть, теперь мы его закрываем. Постановка на экран беззвучно. Нажимаем кнопочку «Закрыть» и нажимаем «Еще». Машина стала беззвучной. Теперь открываем ее тоже беззвучно. Аналогично нужно повторить только переднюю кнопку. Машина снялась. Теперь у нас, если мы там машины там всякие приезжают, гудят, мотоциклы там пух-пух делают, то значит надо ставить машину вот так вот, нажимая кнопочку «Закрыть» и вот так вот. Машина стала на экран. Теперь мы видим, машина срабатывает без звука. Машина начинает бежать. Свой автомобиль на парковке, есть режим поиска. Мы нажимаем чек. Машина нам дала то, что машина паника. Если к вашему автомобилю заглядывать и вам не нравится, то есть функция паника. Мы зажимаем вот эти две кнопки. Далее. Вот, машина сработала. Еще раз делаем. Вот так. Сработала функция автозапуск. Для того, чтобы мы машину поставили на автозапуск, нам нужно ее завести. Ну, автомобилем мы поднимаем ручник и вытаскиваем ключ от зажигания. И машина при этом остается не заглушенная. Сигнал обозначает, что машина стала на автозапуск. На автозапуск нам нужно удержать кнопку «Закрыть» до такого звука, клик, и нажать «Чек». Осуществит это. Машина встала на автозапуск.